Одна рука неудобна. А, сука. Что-то зацепилось за дерево, что ли? Никак, ребят. Ничего, я вижу, бобр сидит. Осталось вот пока. Так. Фу. Хороший. Вот. Фу. Ну вот такой бобер сразу попался за хвост. Смотрите. Я еще так не ловил. Так, у меня там еще один капкан. И вверх по течению еще один. Сейчас проверим.